Лариса Антонова из города Харькова. У меня тут такая ситуация. У меня последние несколько лет нет возможности заниматься керамикой. Вот, и я решила переключиться на живопись. Но у меня из этого ничего не вышло, потому что живопись это эскизы керамики все равно. Потому что я керамист чистой воды, ничего больше не умею. Потом переключилась на графику, получились опять эскизы керамики. Потом я начала заниматься реставрацией. Вот это как бы меня сейчас кормят и спасают. Вот. Это плиточка. Это вот. из того камина? Да, из того камина. Вот. А вот это кружка. Кружка медведов. Вот Жаль, что дадут тут написать. Но он неаккуратный, вот это сзади такой. вот такой. Для пива. Ну, это я в Славянске делала, это тема слова о полку Игореве, это вроде слова о полку Игореве, якобы вот это как бы книга наша, как она называется, Евангелие, вот это сила православия, или тоже защита православия, а это сам князь Игорь, который, допустим, его душа пронзенная стрелой, и он оглядывается назад и не знает, что работать. Ну, не знаю, такое, что-то хотела завернуть, но недоумный человек получилось. -то. Вот это тоже тема была там в славянске еще как бы морская тема. Тема моря, тема динская тема и слово полку Игоря. Ну это прекрасная дама плывет вроде бы, а за ней как бы хочет познакомиться, тоже плывет дальше за ней. Вот это композиция ожидания. Это кафельная тыточка. Эта работа, она принадлежит музею. Ваше молопошнецка. Это русалочка такая маленькая. У нее удочка в руках. И там рыбка висит такая маленькая.